эти машины? Димон, но Димон, он сказал, где-то Nissan Danilo. Сейчас там подъедет. Там будем ждать. Нива, как всегда, в пути ремонтируется. Ну нету, да, походу. Да ну ты шиш. Останови его, ты что, блин? Там сейчас, да там сейчас жопа будет, ты что, блин? Там, ты представляешь, там уже так. Андрюха, ну постой, может пройдем? Да нет, там не вариант вообще. А что тут? Просто здесь. Нет, там эти, давай, колодцы. Потом за ним уже ползти не сможешь. Мы рядом. Проваливай, там жижа, блядь, ебать. А там вот сейчас за Кучеряна будет жопа, блядь. Ну по-любому там должна быть жопа. 90. А вы отставали, тут вообще смердят. А там даже эта глина посохла. Да ну ты видел, там это водохранилище все высохло. Не, ну там прикольный дай. О, Ты либо рычагом дал, либо что-то, Либо привода, да? либо привода, не привода. Мало. Вот Андрюха. Может, ну его, а? ну да. Я, блядь, просто там не повернусь, да вообще не вариант ехать. Я туда не повернусь. Так смотри, а там можешь...
Ты можешь он... Там можно он за Тимура и назад жопой, там дорога есть. Либо смотри, Андрюк. Да ну вы тут мимо выезжаем. Ебать, вас не смущает размер Нивы и этой хуйни? Это видео снимает? Да. Ой, ох. Не-не-не, Андрей, нет. Чуть бампером назад, жестко. Назад уже не жопой, жопой сбей. Не-не, цепляй, цепляй. Оп-оп-оп-оп-оп. Стой, нет, вот сейчас самое дорогое пойдет. Как вообще не свари. Не-не-не-не, ты не туда спускай. Это куда ты ее тянь? Андрюха, давай жопу сбей, ребят. Ой, Нет, стой. я же не управляю, она сама. Давай жопу сбей. Стой на месте. Открыли лебедку? Защита есть? Или нахуй надо? Еще! Еще! Вы тогда как-то назад буксовал или наоборот вперед? А уже поздно. Надо его не тянь. Я за тут написал. Стой, стой, стой. Отцепляй. Андрюх, давай я перецеплю за вот это. Вот. Давай я цеплю. Подожди, я выше возьму. У тебя рация хорошо на лебедку работает. Пометьте, понял? А, да? Она, кстати, на нашем массовом тоже. 20, понял? Трос ему смотай. Оторвал? Привод целый, но правая колесо не... Ну,
Все, приехали. Сука, ну это, блядь, это пиздец. Не урыло, закопал, короче. Не урыло, закопал. Не понял. Не урыло, закопал. Не возьмут. Тим, ну что, поехали дальше. А ну кто с лебедкой, выходите вперед. Я с лебедкой на заднем приводе. Так пропусти. На задний привод тянет, вон видишь, нормально все. Газуй, давай, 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 давай. Надо было не бросать. Все, все. Куда он меня Право руля. Да, да, да. Теперь давай газку поедешь. Ну давай, назад, ровно. Нет, давай вперед. Туда, подъедь. Все, давай. Еще раз. Да, вот так, все, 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 не-не-не. Давай. Газ. Газ. Давай, давай. Давай назад, давай, давай. Давай. А теперь газ, и только по колее. Все. Не, я думаю, Газу и по колее, руль только в колею ставь. надо было не бросать. Это пиздец, блядь. А ты его вперед не дернешь? Блядь, надо сразу рулить туда,
куда, блядь, если дорога туда идет? Я нихуя не могу понять. Вперед, дерни его. Если бы не бросил, бы. Да если бы руль крутил направо, а не налево. Ездите на нивках. Давай, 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 давай. Что там едут все? Стой, Леха стал.
Ух тышка. Как прикольно. Ну, не, нормально. Нормально? Нормально. Не говори. Пожить. Ну такое жопа подмокла, да? Ну, немного, да, немного есть. Вот такой красивый березовый лес. Вообще бомба. Здесь такой белый. А если еще и снегом прикрыть, то вообще класс. Что меня мавка сзади бесит. А меня тоже. Шумит сильно. Оно якесь шумне. Такие шумные. Якесь шумне. Прокладываем новый маршрут. А я тебе сказал аккуратно. Как бы не шептала бабка, но... Да не, ну мягко, не, я не пойду. Да ну, Леха, ты как хочешь. ну, Если там 40 сантиметров вода, то Ну, я думаю, да. не поеду на самом деле. ну його до сраки. Просто грязь. О, диви, все, став. А, ні. Да не, Руза, ты что? А на лисий? На лисий теж. Один есть. Сюди. Делал все. Первый есть. Все, Тёма, мы поехали, давай. Ось Форд поїхав. Служба порятунку. Поїхала на порятунок. Ну, Форестер то ладно. А от Нівас там конкретно. Форестер виїжджає. А он порятунок пре. І пре, дай Боже.
понимаю, что ты ниже оказываешься. Я пока заднюю включил, уже потьма, я внизу пошел. Да я смотрю, как он ехал, едет, едет, и притапливается. Стоишь, она опускается. Давай объедем пока. Да объедем, ну сейчас поедем. Ну сейчас он, Леха пошел. Ну, у Лехи что лебедка. Хотя, куда он будет цеплять, это тоже вопрос. Чего за него сам? Ну, что закрепился хорошо. Там Нива, блядь, по самые стопаки плюхнулась. Там Это много, он говорил. 40 сантиметров там, не гони. О чем ты Ты говоришь? пешком, блядь, по колено переходили. Понятно Да всё. блин, я на девятке там был. Да я там на девятке. Да ну он дышит весь этот. А Форд тоже сел? Там Форд не сядет. Да не, форт еще нет. У него длинная, ну, по длине колес. Он если сядет, он... Да ну тоже по длине, мы его в Змееве тогда тягали. Не, оно как раз... Вот так вот сейчас. Сейчас там выйдешь. Давай левее руль. Да, хорошо тут. А? Мотай. Мотай. Оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Андрюха, ты нам еще нужен. Димон, наверное, отъедь сразу. Уже сюда будешь выскакивать. Поскакивайте, да. Вот ты карманы размазывай, да пизду.
сторону, блядь. Не, я там дверь надо, тут же порог. А, тут пустышка. Это пустышка, блядь. Причем тут головешка, блядь. Давай! Обгоняй подрезла! Мотора не хватит, печки пошли. Пробуй сюда выходить. Ох ты, блядь! Я заснял! Не спеши! Да, тут такой, блядь, я тут с дома заехал, вот сюда, вот. Не спеши! Ты он между этих бревен действительно он попадай. Не надо, Андрю. Он наоборот в него упрется. Если он сейчас между ними пойдет, как раз он выскочит на это. Ну что, я пою песенку? А, несет. Да нет, давай, не бздюхай. Ну нормально. А если бздюхаешь, то не едь. Ты не выйдешь, едь сюда! Дайте, раз, где? А у него ж. А у меня волна, блин, сбилась. Бывает. Ну тогда показывай руками. Стой! Стой. Стоит! Направо. Давай, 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 давай. Давай, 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 не бойся.
поехал. А ты что туда, блядь? Давай, давай, давай. Тяжелый, я думал, Да, конечно. А он же ж еще и на зимней резине, она скользит вообще. чтобы он сюда закатился на ней. Он хоть там. О, давай, давай, давай. Оп. Я снимаю. Подожди, дай чуть-чуть назад, ровно руль, право руля, да. Давай, давай, еще. Все, стой. Еще давай чуть-чуть назад. Все, стой. Теперь выворачивай туда чуть-чуть руку. Леша, вот Стой, не это сильно. Сильно, Лё. Вот так. Давай, по чуть-чуть, не спеши. давай. Не, Андрюх, не удержишь. Покажу тебе. Деклассировать. Ну давай. Сделаю деклассировать. Срывай. Не, он... Надо выйти, Но они понабрасывали везде. О! О, Выравнивай. выше. Только не спеши, без Вообще, газа. кати. И тормоз не жми, она соскользнет сразу. Так, Едь. Давай еще раз. Выскакивай. Ты тормоз зажал, она начинает. Выскакивай назад. Выскакивай, руку вправо. Ровно. Давай. Руку вправо. Давай. все. Оп, Теперь туда надо было. Нет, Не, еще. еще раз. еще. Сильно. О! Выворачивай. Еще, давай. И катись без Катись, не тормозов. тормози. Нет, сильно не надо. Лёш, руль правее. Чуть правее. О, давай. Так, вот так. Руль не крути. Выравнивай не руль, спеши. выравнивай. А теперь... О, ёп. Стой, подожди, не спеши. Подожди. Не спеши. Стой. Чуть-чуть правее руль. Сюда. Право руля. Все, давай по чуть-чуть. Ну, блядь, стоять! Стой, подожди. А не, пусть назад чуть даст, ему Да еще не, подожди. закинуть. Закинуть сюда можно. Назад он сейчас уйдет опять. А ну-ка, давай. Нет, ну ты сильно крутишь. Можно вон отъехать. Не, Стой. не крути. Выдай нам лебедки, мы сейчас тебя пятером сюда подтянем. О, давай, попробуй, что ты ко мне проедешь. Да не, вот тяп. Андрюх, пикай. Ну сейчас чуть стянет, потянет. А ну пробуй. Уходи, Андрюх, чтобы ты не... Давай назад, руль вправо и назад. Сейчас там, блядь, жопа не упрется в дерево. Не туда руль. Не, право. Не газанешь, Да не не надо. бойся, сзади главное, чтобы не уперся в дерево. Все, вот так, оставляй. Выворачивай сюда. Давай газку. Давай. О! Ух ты шо! Ты в сраку. Я заснял! Я заснял. Не надо. А, нет. Я снимаю. Еще. Не, назад ты не пойдешь. Вот это прикол. Да. Оп. Влево и назад. А ну попробуй. Давай назад. Ух ты шо! Сюда нельзя, только туда, там перекапан. Лёх. Где? Так там есть. Это не его Подними.
вперед и потом назад. Газуй, не газуй. Ну спустись сейчас разочек. Ты из колеи никуда не будешь. Давай. Ровно. Нет, все нормально. Давай. Давай. Выскакивай, как ты выскакиваешь. Право руль, давай. Газу назад и право руль. Еще. О, хорош. А теперь заезжай на этот. На настил. Не тормози только, Лё. А как тут не тормозить? О! О! Выравнивай. О! Ой. Надо было чуть-чуть, если подровнял, то как раз бы это. Давай, попробуй. Нет, плывет. О! Ух ты, я заснял. Так она все собирается. Не, ну у тебя зима тоже не супер. Майки, маски. Да, ну он даже руль не крутит. Вот там начинай заскакивать уже. Не, ему надо назад. Надо было назад ему заскочить, как Лешик заскочил. Дайте попробовать, я сейчас буду. Да, давай, туда-сюда. Лысый, а лучше едет не перекачивать. Молодец. У него, Машина наверное, легкая. и всё. Не. Ну что, у него же МТ. Ну, там надо тоже спустить. Там МТ. АТшка. А, Тшка? Да. Давайся. да, тут если хорошо ехать, то можно его словить. А, нейтралку включу. Оп. Это с раздаткой сильно. Так он не туда уже, что я туда. Что там хрипело у тебя? Так надо было руль вправо и назад давать, вот сюда закинуть. А все, хватит, уже закинул это. Хорош. Вот так вот, да. Да, не крути. Тормоз снесли, блядь, ёпта, блядь. Егор, тормоз снесли. Вот сейчас руль вправо и назад, чтобы морду сюда перейти. О! И надо сразу руль... Да, надо было... Тормоза. Смотри, как он только заскочил, тормоз отпускаешь, а сюда выворачиваешь, да, чтобы... Давай, сюда крути, быстрее. И вперед, да. Давай, давай, тормоз не жми. Нормально.
Не, надо было газку, тормоз не нажимать. Попробуй сейчас, не, попробуй. Стань с этой стороны. А тут сзади, тут ты не Не, зацепишь. попробуй вперед, попробуй вперед. О, давай. А теперь назад. Нет, пускай вперед. Надо назад заскочить на бугорок, чтобы он... А може так заскочить? Ладно. А може бути ні. Не, тебе надо сюда руку. Да, и попробуй. Надо газку, газку. Не бросай. Все проехали. А там яма, вы же видели, там сколько есть. Они ж перекопали, тут туда съехали. Да, там же яма. Так, я накатал, я не могу двинуться дальше. Если я достану винти, то ты сможешь. Верю, ну, блядь. Назад они могут не вернуться. Не, эти пеньки хорошо лежат. Эти блядь, да. И кто они это? Они хорошие. А там был шаттл. Он его туда привел. Кого? Не, у меня точно такой. Это самый... Носок Шакову на Андрюхе. А, о. Он до определенного момента, а потом песок. Так что, лебедкой потянешь? Леша? Смотри, Лёх. Это не лебедка. Что снимать, малой? Вон там погрузил. Вон. Лебедка потянешь. Я другой сторону. Крокодила снимай. Оп! Давай. Заряжай. Иди. Оп. Давай, Димон. Я бы сам смог. Как ты маленький? Пойдет? Андрюх. Едет? Ну, едет, вот сейчас уже начинает. Так может вот так надо было, Андрюх?
Я закат снимаю, он опять приперся. Он загружает, он чище получается, да? Если чуть заехать, голова поперся. Да. Он тяжелее. Да нет, он, видать, там регулянт. Надо раскатывать. Туда, сюда, туда, сюда. Вот так вот, да? Вот так. Вот так! Смотри, он реально вот тут на, ну, тупое.